Намасте! Приветствую вас на йоге по выходным. Сегодня Павана Мукта в ее полном варианте. Выполним данную асану с двумя ногами одновременно. Укладываемся на коврик на спину, вытягиваемся всем телом, а затем, сгибая ноги в коленях, подводим стопы ближе к тазу, отрываем стопы от пола, направляем бедра к животу, фиксируем ноги руками сверху. Можно каждую ногу отдельно, можно пальцы сплести в замок и зафиксировать ноги в таком положении, надавливая немного руками сверху. В Павана Мукте можно пребывать несколько минут. Так же, как один из вариантов, можно поднять голову и плечи, направив нос или подбородок ближе к коленям. А затем, когда захотите выйти из асаны, сначала опускаем голову и плечи, расплетаем пальцы рук, вытягиваем руки вдоль корпуса, стопы ставим на коврик и с прямой спиной поднимаемся. На этом все. Хороших выходных!